слова. Иду, кашляю, скреплю. Надо мной пустыно шумят березы, никак не раздражающиеся листом, сережками, лишь обвешанные и щепотками зеленых почек осененные. Настроение мрачное, думается в основном в конце света. Но вот навстречу по вытоптанной тропинке чешет на трехколесном велосипеде девочка в красной куртке и в красной шапочке. За ней мама коляску катит с малышом. «Для, стой, дядя!» — сияет чернущими глазами, кричит девочка и шурует дальше. «Здравствуй, маленькая! Здравствуй, дитятка мое!» Хочется крикнуть и мне, да я не успеваю. Мать в синем плащике, наглухо застегнутом, боится застудить грудь, поравнявшись со мной, устало улыбнулась. И еще пока все люди, братья.